Всем снова здравствуйте. На моих часах 18:00, и я опять с вами. Тяжело, трудно, больно, но по-другому невозможно, потому что у меня канал, потому что очень много людей, которые переживают за меня, которые сочувствуют мне. Поэтому взяла себя в руки и снова вернулась к вам. Ну, давайте начнем по традиции, что у нас по погоде. Погода сегодня такая и дождливая, и солнечная. Утром был дождик, потом было солнце. Вот уже часа в 3 гремел гром. Я думала, прям ливень будет. Но нет, прошел тихий такой, ровный, спокойный дождик. Ветра нет совсем. Вы знаете, очень хорошая погодка. И сегодня, и вчера такая, в принципе, была. Во-первых, не жарко. Во-вторых, дождик. Все оно как-то совпадает. Что у нас по обстановке? Слава богу, друзья, все эти дни и сегодня также обстановка в городе нормальная. Вчера, позавчера какие-то отдаленные бахи были. Мы были на кладбище, слышно было. Я так молила Бога, чтобы все было нормально, чтобы спокойно похоронить мамочку. Ну, и Бог дал тишину. И сегодня тихо. Естественно, во всем остальном в городе все работает. Транспорт ездит. Ну, а наши люди живут своей обычной жизнью. Вот так, как и мы. То празднуем дни рождения, то просто ездим в магазины. Кто-то ходит на работу, у кого-то похороны, поминки. В общем, все равно жизнь идет своим чередом, несмотря ни на что. Конечно, боль моя еще не утихает, и я думаю, долго не утихнет. Ничего особо я пока говорить не буду. Я думаю, что постепенно все равно видео этой темы касаться буду, потому как никуда от этого я деться не могу. Слава Богу, что все получилось так, как хотела мама. Единственное, что место было возле мужа, но сейчас поменялось все руководство везде, у них совершенно другие правила. И возле мужа похоронить не было возможности из-за того, что нет никаких документов. Я не знаю, куда делось свидетельство о браке мамина. Но я у нее не спрашивала, и оказалось, что его нет. В общем, похоронили рядом с моим братом, то есть ее сыном. А это вот, ну как сказать, метр друг от друга, мой отчим и мой брат. Ну, вот так вот ногой переступил, и уже одна могилка возле другой. Я думаю, что получилось все так, как нужно. Мама будет покоиться рядом со своим сыном. Конечно, стоило много нервов, много беготни, а мы еще не спавшие все. В общем, когда-то расскажу, не додумались кое-что сделать. Она бы могла быть и рядом с мужем. Ладно, все получилось, все нормально. Вчера похоронили, помянули. Сразу скажу, готовила я, все делала я. Никому я кухню не доверяю. Просить, в принципе, мне и некого. Можно было, конечно, куму попросить, но я не хочу никого отвлекать. Я посмотрела, почитала, поспрашивала у людей. Это, как сказать, нельзя. Не просто, неправильно. Не то, что нельзя готовить, например, дочке, а просто чтобы ее не отвлекать от траура и тому подобное. Ну, так как мама была в морге, и у нас было 2 дня, я, наоборот, этой готовкой отвлекалась. А так бы что я делала бы? Сидела бы просто, выла бы, плакала. Так что все потихоньку, потихоньку все я приготовила, все как положено. На кладбище похоронили тоже как положено, с батюшкой, с отпеванием, со всеми этими делами.
Все нормально. Конфеты, печенье. Сегодня отвезли завтрак, я вам уже говорила. Посмотрела, все там нормально. Ну, свежая могила, понятно, она еще будет усаживаться. Все, потом мы там наведем порядок. Так что все, слава Богу. Теперь хочу, конечно же, когда я уже успокоилась, все, хочу всех поблагодарить, кто приносил свои соболезнования. Я как посмотрела, столько людей, я прям не ожидала. Все добрые, хорошие, сочувствующие люди. Говорила, говорю, буду говорить еще раз, в этом убеждаюсь. Так что огромнейшее всем спасибо. Мне кажется, что от того, что вы приносили соболезнования и, ну, в общем, говорили свои хорошие слова, и маме от этого, конечно же, будет легче. Конечно, и мне намного легче. Я хожу, зайду, посмотрю в комментарии, пишите. Ну, слезы, конечно, душат. Ну, я думаю, все равно вы мне очень сильно помогли. Спасибо. Все, едем с кладбища, отвезли завтрак мамулечке. Сегодня еще утром дождь прошел, грязно, ну ничего, почистили ноги. Все сделали вчера, копачи. Хорошо так могилка. И веночки лежат, цветочки стоят. Все нормально. Заехали на рынок с кладбища. Думаю, куплю хоть клубнички, посмотрю, черешни, может. Надо возвращаться к жизни, что делать? Ну, дома расскажу цены. Клубники купила, черешни немножко купила, хоть раз покушать. Детям что-то дам. И купила, знаете что? Смотрите, калачик, пеларгонию. В сумке стоит. Вот этот вот, который красный, который у меня пропал. Хотя нет, это алый. А у меня пропал такой малиновый. Вот еще малиновый надо где-то найти. Ну что, покажу вам, что купила. Вот такую клубничку. Смотрите. Клубники много на рынке. Цены от 150 до 220 видела. Такая крупная у мужчины 220 была, 200 видела. Но я взяла по 180. И вы знаете, сколько вот ходили и пробовали. Там попробовали. Какая-то водянистая, кислая, никакая. Вот абсолютно нет вкуса клубники. А эта женщина, подошли к ней и прям запах клубники попробовала. Сладкая, вкусная. Так я взяла. Взяла немножко черешни. Вот такой вот, очень люблю. Вот эту желтую с красным бочком. Килограмм 150. Черешня тоже от 140. Ну, такая уже, знаете, кое-где подгнившая. Ну, это желтая. Совсем желтая, без красного бочка по 100 гривен. Тоже не очень хорошего вида. В общем, взяла по 150. Вкусная, хорошая. И немножко, полкило взяла темной черешни. Это по 200. Есть и 180, есть 200. Вот такая вот темная. Взяла картошечки меленькой. Сделаю на сковородке с чесночком, с укропчиком. Ну, чтобы не чистить, хорошо помою. Ну, захотелось, мы любим такую картошечку. Укроп, петрушечка и чеснока немножко взяла. Ну и вот этот же калачик, пеларгония. Покажу вам ближе. Вот такой вот. Ой, не фокусируется. Так что у меня новый житель, новый цветочек. Пока будет цвести, пусть в стаканчике. А потом пересажу. Ну, вот так вот я по-быстрому кое-что взяла на рынке. Ну, хоть черешни, клубники, хоть немножко попробовать. Никто уже не говорит о том, что что-то закрывать. Да у меня и варенье никто не ест. Поэтому ничего такого закрывать не буду. Может быть, потом, чуть попозже, куплю, заморожу клубники немножко. Посмотрю. А может и не буду. Вот такое небо.
3 часа дня. Гремит. И так быстро этот гром приближается. Потемнело. Представляете? И сегодня такая погода. Утром шел дождик. И вот сейчас опять находит. Хотя днем было солнце. Ну, что ж ты поделаешь. Такая вот погодка. Ну что, это чудо из чудес в той же самой позе. Лежит. Бусечка. Буся. Бусь. Вообще не шелохнется, вы видите? Сегодня не жарко совершенно. И она все равно в той же позе. Не знаю, почему она так лежит. В квартире прохладно, на улице прохладно. Буся, а тебе жарко, да? Тебе все жарко? Поглядывает, поглядывает. Чтобы я ее не зацепила. Ты так разлеглась, можно подумать, ты такая бочечка. Буся тоже, бедная, не поймет, что происходит. Все бегают туда-сюда. Люди вчера были. Обычно у нас тишина, спокойствие. Никто не ходит к нам, не приходит. Ну, она нормально. Она пошла на балкон, там улеглась, и она даже сюда и не заходила. Там все время и была на балконе. А в спальню заходит. Заходит сейчас, обнюхивает все. Кровать обнюхивает, шифонер обнюхивает. Вот ходит, смотрит. Рома говорит, может, она тоже понимает, что бабушка была, а сейчас нету. Кто его знает? Мы же не знаем, что чувствуют животные. Да, Бусечка. Оп. Можно вас немножко тронуть? Моя красавица, моя девочка. Ух, какая. На сегодня, друзья, все. Новостей никаких больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо и все спокойно. Слава Богу. Всем мира, скорейшего наступления мира, всем добра. Всех вас люблю. Дай Бог вам только всего-всего хорошего, тишины, спокойствия, радости в жизни, чтобы не теряли близких своих. Всем до завтра. Пока-пока.